не примут в пятом левелу. И вот. Ну а, ну сейчас зайди, есть не вот на статистику. Посмотрим. Так, уровень пятый, 15 4 живых Номер телефона. Всего денег. На деньги я не смотрю. Вот 345 тысяч и 26 номер. А, okay. Нет. Сергей Медведев оформил все грамотно. негатива просто. Четвертый левел 28 респекта. 28. Все. из этого бывает Арсен. Так. И выбывает Дмитрий. Ты же знаешь это правило лидера? Ну да. Спасибо. подожди, я, я тоже посмотрю. Правило для лидера. Я тебе это открою? Пытаюсь пройти. Смотрю еще что-нибудь. Какой номер столика? Я не знаю, блядь, ну четыре. Пройдемте, покажу. менеджер ведет никиту к столику Никита вас тут зовут. Никита. Ч? А ты откуда брал это вот, все, свое? В от игровки? Не от игровки, а от игровки у меня само, самого есть. Что именно брал? А, э, улучшение. Откуда ты брал? В смысле, улучшение я сам придумываю. И тупо их сохраняю на последующий обзвон и все. Четыре то Аккуратно отодвинуться. Смотри, смотри, он девять. Так здесь закинули сегодня ноль пять. что-то написал. Как, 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 какие фильмы? Ну, тут ничего не нужно читать, чтобы полезть в организацию. Не читать, но смотреть. никуда не вводил. Никита. Чё? Где все? я не знаю, где все. Собери всех. Три человека в банке, один из них я. Ну, брат, мне. Смотри, сколько Ого. Андрей Лубин посмотрел в форме, короче. Ну, а пока на посту. Андрей Лубин, Один Никита Андрея. Нормально, что ли? Короче, скажите, пока кого не будет, Никита всем выдаст, уволь... Никита всем подпишет увольнение и все. Так, развитие экономики путем поддержки достойных цен на лицензии. Не знал, что подумать. <соцентрически> Ну да, вот так вот пойдет. Цены на лицензии составляют. О, <laughs> О, Я лопа, понял, лопа, что лопа. за РПшка, блин, у нас глобал. Минимум в 1000, максимум 10. Что это было сейчас? То есть разница цен совсем небольшая. Да. Он не знает, что, блин, говори. Здесь какие-нибудь квартира? Нет. жаль. Вот я свою я пробу. А теперь я не проживаю. Так. Читаю дальше, что там. Ну что для того, чтобы пойти на во, восьмерку. То есть я получил восьмерку просто так. Ну, из-за из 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 перевода из рубанка туда. Рамзимы просто пере решили перевести. Он сказал то, что, что -то человек просто перевел, а потом сказал. Мне опыт кто был как раз. А потом сказал, извините, переводы из Рубанка закрыты и нас уволил. Вы скажите то, что вы случайно там прописали и все. Он даже не знал, что. Вот, я просто мышку долго не держу, и у меня, короче, она сама начинает что-то делать. Что-то вытворять. А, вот как я так двигаюсь, сразу, да, все понял. Так. Ну. Короче, знаешь? Я сейчас пошутил с тебе портиться ко мне. Спросите меня. я, бы так думаю, нет, я не хочу пошли. Я попробую поговорить с мэром, либо это сделает мой директор. А, слышь, ми оглянулся назад. Все. Слышь, ду. Не говори в моем бросе. Юрий Тимуров принес за вашего репа. Ожидайте. Сказал он, Я сделала выпуск, не Ничего. Не ожидалось, я Очень красиво. Так. Да блин, что они так делают? Что они там алло? Там. блин круто тут все видно а где ты а я сверху, В смысле, сверху. Вам почка не нужна? Нет, спасибо. Спасибо. Себя оставьте. А, блин, так. что Так. Чем он там написал? Что насчет сотрудничества банка и автошколы? что насчет сотрудничества? Мне сейчас нужно редактировать по быстрому мое заявление. Где мне там? У меня тоже есть эти улучшения, записано. Где-то тут. Сейчас найду. Вот. Не, не знаю. Да, вот, вот здесь, вот здесь, вот здесь. Я... Блин, как это... Как актера зовут американского, который в фильме Маска снимался там этот... Брюс Всемогущий. Блин, тоже я не помню. Да без проблем, мы хотели проверять ваших сотрудников. Что именно? О, вот этот вот я короче выберу из всех вот из, из, из всех моих этих самое нормальное это. это. Так, я тогда закончу первое видос сейчас. И начну второй.